В тот вечер особняк Артема Воронцова жил своей привычной жизнью, дорогой, выверенной до мелочей, холодно-идеальной. Высокие потолки отражали свет хрустальных люстр, мраморные полы блестели так, будто их полировали не люди, а бездушные машины, а стены, увешанные картинами известных художников, казались глухими свидетелями сотен подобных вечеров. Здесь часто собирались гости, партнеры, инвесторы, светские знакомые. Смех, разговоры о деньгах и власти, вино, которое стоило больше, чем годовая зарплата большинства людей, все это было обычным фоном для Артема. Он сидел в кресле у камина, небрежно держа бокал, и смотрел на людей так, словно они были фигурами на шахматной доске. Он давно привык чувствовать превосходство. Деньги дали ему не только власть, но и странное удовольствие проверять, насколько легко можно сломать чужое достоинство. Иногда он делал это почти машинально, не из злобы, а из скуки. Лена появилась в гостиной, как всегда, незаметно. Она несла поднос с пустыми бокалами, аккуратно, стараясь не издать ни звука. На ней была простая форма, темное платье, белый фартук, волосы убраны в строгий пучок. Для гостей она была частью интерьера, такой же привычной, как рояль у стены или тяжелые портьеры. Но в тот момент что-то пошло не так. Лена, проходя мимо рояля, остановилась. Совсем чуть-чуть, на секунду, может, на две. Она не тронула инструмент, не села, даже не улыбнулась. Просто посмотрела на клавиши. В ее взгляде было что-то странное, не зависть, не любопытство, а тихая тоска, будто она смотрела на давно потерянного друга. Артем заметил это. Он всегда замечал слабости. «Эй!» — сказал он громко, прерывая разговоры. «Ты!» Лена вздрогнула и обернулась. «Да, господин Воронцов. Ты так смотришь на рояль, будто он твой», — усмехнулся он. «Умеешь играть». В комнате стало тише. Несколько гостей повернули головы, заинтересовавшись. Лена почувствовала, как внутри все сжалось. Она знала этот тон, насмешливый, опасный. «Немного», — ответила она после короткой паузы, опуская глаза. «Немного». Артем приподнял бровь. «Прекрасно. Значит, сыграешь». Кто-то тихо усмехнулся. Кто-то сделал вид, что это просто безобидная шутка. Лена почувствовала, как кровь прилила к лицу. «Я на работе», — осторожно сказала она. «Мне нужно». «Работу я тебе сейчас дам», — перебил Артем, вставая с кресла. «Раз уж ты тут, развлеки нас. Или ты только полы мыть умеешь?» Эти слова ударили сильнее, чем пощечина. Лена почувствовала, как в груди поднимается что-то горячее и болезненное. Она хотела отказаться. Хотела сказать «нет», развернуться и уйти. Но она знала, чем это закончится. Потерять эту работу означало потерять все: комнату в общежитии, деньги на лекарства для матери, редкую, хрупкую стабильность. Она кивнула. Каждый шаг к роялю давался с трудом. Каблуки тихо стучали по мрамору, и этот звук казался ей оглушительным. В голове мелькали воспоминания, которые она давно старалась похоронить: старое пианино в маленькой квартире, желтые от времени ноты, строгий голос преподавательницы, первые концерты, первые надежды. Потом болезнь матери, долги, бесконечная работа, чтобы выжить. Музыка осталась где-то там, в другой жизни. Она села на банкетку. Рояль был холодным, чужим, слишком дорогим. Лена положила руки на колени, чувствуя, как они дрожат. В зале повисла неловкая тишина. Артем стоял рядом, скрестив руки, явно наслаждаясь моментом. «Ну что?» — сказал он. «Мы ждем». Лена закрыла глаза. На мгновение ей захотелось встать и уйти, не оглядываясь. Но затем она глубоко вдохнула и подняла руки. Пальцы коснулись клавиш, осторожно, будто она боялась, что инструмент оттолкнет ее. Первая нота прозвучала тихо, почти неуверенно. Затем вторая. Она играла медленно, словно проверяя, помнит ли ее тело то, что давно забыто. Мысли путались. Она чувствовала взгляды на своей спине, слышала шепот, едва заметный смех. Артем прищурился. Он ожидал фальши, ошибки, неловкости. Ему хотелось доказать себе и другим, что она всего лишь горничная, и ее место не здесь. Но Лена продолжала. С каждой секундой страх отступал. Руки начинали двигаться увереннее, память оживала. Музыка рождалась осторожно, как робкий шаг после долгого падения. Она еще не осмеливалась играть в полную силу, словно боялась, что кто-то снова скажет ей остановиться. Гости слушали вполуха, не придавая значения происходящему.
Для них это было всего лишь странное развлечение хозяина дома. Но для Лены этот момент становился чем-то большим. Она чувствовала, как внутри открывается дверь, за которой все еще жила музыка. Артем заметил, что насмешка на его лице постепенно тает. Он не сразу понял, почему. Это раздражало его. Он сделал шаг ближе, словно хотел лучше рассмотреть ее, понять, в чем подвох. Лена играла, не поднимая глаз. Она знала, что пока музыка звучит, ее невозможно перебить. Этот рояль, этот зал, эти люди — все исчезало. Оставались только она и клавиши. И именно в этот момент сцена унижения, задуманная Артемом, начала незаметно превращаться во что-то другое, в начало истории, которую уже нельзя было остановить. Музыка постепенно перестала быть робкой. Лена уже не искала ноты, не проверяла память, она просто играла. Мелодия текла свободно, будто долго была заперта внутри и, наконец, нашла выход. Рояль отвечал ей глубоким, насыщенным звуком, и просторная гостиная вдруг утратила свой холод. Каменные стены словно отступили, люстры перестали ослеплять, а дорогая мебель потеряла значение. Все пространство наполнилось дыханием музыки. Первые ряды гостей сидели напряженно, не двигаясь. Кто-то наклонился вперед, кто-то непроизвольно задержал дыхание. Даже те, кто раньше посмеивался, теперь молчали. Лена не замечала их реакций, но чувствовала эту плотную, почти осязаемую тишину. Она больше не была горничной, вынужденной подчиняться прихотям хозяина. В эти минуты она принадлежала только себе и звукам, которые рождались под ее пальцами. Музыка менялась, словно живая. В ней появлялись темные, тревожные оттенки, отголоски утрат, бессонных ночей, бесконечной усталости. Затем они сменялись светлыми, чистыми фразами, похожими на надежду, которую невозможно до конца убить. Лена играла так, будто рассказывала историю без слов, и каждый аккорд был признанием. Артем стоял у рояля и не мог отвести взгляд. Он впервые за долгое время не контролировал происходящее. Его привычная уверенность трещала по швам. Он поймал себя на том, что сжимает пальцы, будто пытается ухватиться за что-то знакомое. В его голове мелькали мысли, которых он не ожидал, когда он в последний раз позволял себе быть слабым. Когда в его жизни была не выгода, а чувство. Музыка вдруг стала громче, смелее. Лена словно перестала бояться. Ее спина выпрямилась, движения стали точными и уверенными. Она не играла для гостей и не пыталась доказать что-либо Артему. Она играла потому, что не могла остановиться. Потому что это было ее правдой. Кто-то из гостей незаметно вытер глаза. Женщина в дорогом платье сжала в руках салфетку, не понимая, почему внутри поднимается ком в горле. Мужчины, привыкшие говорить о цифрах и сделках, смотрели на рояль так, будто видели нечто, чего нельзя купить. Лена перешла к финалу. Последние такты звучали как освобождение. Пальцы взлетали и опускались, уверенно и легко. И когда прозвучал последний аккорд, он не растворился сразу. Он завис в воздухе, заставляя тишину звенеть. Несколько секунд никто не двигался. Даже дыхание казалось слишком громким. Лена сидела, не шевелясь, будто боялась разрушить момент. Она медленно опустила руки на колени и только тогда открыла глаза. Первое, что она увидела — лица. Не насмешливые, не равнодушные, а ошеломленные. Потом раздался хлопок. Затем еще один. Аплодисменты росли, наполняя зал, становясь громче и искреннее. Лена растерялась. Она поднялась, не зная, куда смотреть, и неловко поклонилась, словно делала это не в первый раз, но и не совсем по-настоящему. Артем не аплодировал сразу. Он смотрел на нее, будто видел впервые. Внутри него шла борьба. Признать ее талант означало признать собственную жестокость. Он сделал шаг вперед, и только тогда начал хлопать, медленно, тяжело, но искренне. «Достаточно», — сказал он, и аплодисменты постепенно стихли. Все взгляды обратились к нему. Лена напряглась, ожидая очередного унижения. Но Артем неожиданно для себя и для всех произнес: «Я хотел посмеяться. Признаюсь. Я думал, что это будет неловко». Он замолчал, подбирая слово, чего с ним почти никогда не случалось. «Я ошибся». В зале снова повисла тишина, но уже иная, внимательная. Артем подошел ближе к Лене. Теперь между ними не было привычной дистанции хозяина и подчиненной. «Ты понимаешь, что у тебя редкий дар?» — спросил он тихо. Лена пожала плечами. «Когда-то понимала», — ответила она честно.
Потом пришлось забыть. Эти слова ударили сильнее любой музыки. Артем кивнул, словно принимая некое решение. «Завтра ты не выйдешь на смену», — сказал он. Лена побледнела. «Но не потому, что я тебя увольняю». Он сделал паузу. «Я хочу помочь тебе вернуться к тому, что ты только что показала». Гости переглянулись. Кто-то недоверчиво усмехнулся, но большинство молчали. Лена не знала, что сказать. Она не привыкла к обещаниям, тем более от таких людей. «Я не прошу помощи», — тихо сказала она. «Я знаю», — ответил Артем. «Поэтому и предлагаю». Он протянул ей визитку. Рука его дрогнула, едва заметно, но этого было достаточно, чтобы понять, он волнуется. Лена взяла карточку, словно что-то хрупкое. В этот момент она чувствовала не триумф и не радость, а странное спокойствие. Музыка сделала свое дело. Она больше не была тенью. Гости постепенно возвращались к разговорам, но атмосфера в доме изменилась. Что-то незримое осталось в воздухе, напоминание о том, что истинный талант способен разрушить даже самую прочную броню. Лена вышла из гостиной позже, чем обычно. Проходя по коридору, она на мгновение остановилась, закрыла глаза и улыбнулась. Не Артему, не гостям, себе. Потому что в тот вечер ее попытались унизить, но вместо этого дали ей голос.